Продолжаем наш репортаж, там была небольшая не техническая заминка. секунд на 25 буквально. В это время ничего координали не случилось, счет не изменился, 0-4. Лугасперт и вот он 0-4. На площадке такие составы команда Лугасперт. Никита Кравцов в воротах, номер 11, Сергей Компанис. Кстати, хороший момент был Сергей Компанис, я не знаю, видели вы, не видели. Ну вот Сергей Компанис, хороший момент был Сергей. О. Команда ИВТ первый ход. Так вот, давайте о составах. Э, эксперт закончены Никита Карпцов, девятый номер, Дмитрий Скрыга, одиннадцатый, Сергей Компаниц, пятый, Александр Черных и седьмой, Ян Зизулин. Команда ИВТ, Иван в воротах. Номер восьмой, Ярослав Семиволов. друзья, Александр Черных номер пятый. Это его первый мяч в Пятилуганской Луганской области. Давайте отметим, резко закрываем, но Ян Дизулин, 2-4. У команды ВТС право взять минуту перерыв. Вот так события развиваются, друзья, видите, два подряд мяча, два удара. Ну, три, три уже удара было, да. Ну так вот, я же говорил, что луг эксперт так просто не, не сдается. Вот, пожалуйста, два мяча. <сёк -плодисменты> а теперь непонятно, почти еще. <сёк -плодисменты> <сёк -плодисменты> Дмитрий Шулинч на Одно слышно. Хорошая. слышно. Одно слышно. Одно слышно. Одно слышно. Одно слышно. Одно слышно. Какой из них? слышно. Одно слышно. Одно слышно. Одно слышно. Одно слышно. Одно слышно. Одно Видес Крыга, Крыга! Уставим, устроим, устроим. В ту сторону пошел Женя Макка, надо было влево уходить, наверное. Ну а что влево уходить? А ведь удар на эту правую уже не Мустаева. Удалялся. Ну вот. кто сегодня еще сюда направляется? Ну что, Хетрик Романа Любченко. 5-2 впереди команда ЮВТ. да, вот немножко так, да, вот не гадет там, да, 5, 2, да. вот было 2-4, там, ну, не там мы уже были, ну, ну, Люксин, конечно, Люк, понимаете, Люкченко в любой команде, вот. Такой, как Люксин, знаете, сегодня, наверное, не лучший день для Евгения Николаевича и, Наверное. Я не знаю. Мое субъективное мнение, вот как-то сегодня... Вот, не совсем у Евгения Николаевича игра идет, как бы. Ну, все опять же на ту тему, что не все звезды, наши звезды... Давайте так,

Боговой, боговой меч, Угловой, да? угловой боговой, боговой, боковой, головой. Немножко не, не погоняем, но да, конечно, Дима, Дима, а, Дим, что Ладно, все, проехали. 5-2. Дима, Дима, Любченко. Любченко. Дима, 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 Хороший передача на Бакаляса! А там уже... А туда, вот, вот, да. <сорошее> Давайте отметим Бакаляса, сегодня. Вот. я хочу. Я хочу, Бакаляса Есть прогресс в игре. Вот Ян Жизулин, Ян Сергеевич. Я знаю <сорошее>, точно что. Точно <сорошее> что его папа Сергей Зубин смотрит этот матч или будет смотреть ну, попозже тут матч, конечно. Ну, моменты есть, моменты есть, у Яна момент. Что там по фанлам? -пап? 大米。 2-5. По-прежнему успех в атаке. Компаник. Компаник передача Мамаева. Господа, Любченко, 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 не точно. Ну, как правило, Роман Любченко, когда уже в атаке, на ударной позиции, вряд ли отдает передачу. Вряд ли. Компания. А полить нельзя, ты там холод, да. Три холодные, три трихолог фалау команды. И вот ты, кстати, ноль у команды. Господи. Удача! Мамаев, Селин, да Николаевич, примитивный удар будет. Амбонес, передача, а кто там должен быть, ну что такое? Ну вот как, ну такие моменты нужно дорожить. Ну, Евгений Николаевич, давайте разберем этот момент. Ну кто там должен быть? Должен быть, быть кто-то. Ну сейчас мы будем бить там с 20 метров, с 30, -ти. а эти моменты кто будет забивать? Я не болею за команду Лук Спец. Ну как не болею? Данная ситуация, наверное, болею, потому что я всегда так устроен еще с советских времен, знаете, когда играла команда «Кайрат» против команды «Спартак-Москва», я болел за «Кайрат». По принципу, не потому что я болел против команд российских, я болел против команд российских воль, вольно-невольно. Да, просто болел за си, сильную команду против «Славы» за, за слабые против сильные. Вот и сейчас как бы вот так. <свят> Хотелось бы, конечно. Было более равное время. <свят> <играть>. Высоко. <серец, свят> Я не успею к этому мячу. Там Максим Нестеренко. Да, <свят> <В тренвай. свят> Тут. Ага. Ушаков. Передача на... Ах, там... Никита и, -ни... и, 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 Мамаева. Сейчас да, два Мамаева впервые на площадке в этой игре. Два Мамаева. Александр номер 10 и Владимир номер 13. Такая редкая ситуация. Два братья Мамаева. Близко, 어! 어, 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 어! Любченко не проходил на лозу, там не это А мне, пустят, а мне там Сергей там поднялся. А я туда... не зюряй. Зюряй, не зюряй. Зюряй, не зюряй. Зюряй, Точный удар Виталия Серева. Минутный перерыв команды ИВТ. ИВТ минутный перерыв. Минутный перерыв берет команда ИВТ Сергани. По счете 5-2 в свою пользу.

Yeah.

Шестой пол команды. И золото Симми волос. Не ведет Шестой пол команды и пробивается. С 10 метров финансов. Меча. Ну, тобо, ну, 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 Евгений Евгений Белеляс, господин Ивана Ушакова. Четыре шесть. друзья, все 4 4 да? время, команда, Никакого бывает, <GO av -2> А вы знаете, что предыдущий матч эта команда завершился ничью. Вот так вот. И сейчас бли, ближе к этому Локс -сперс. Ну, мы априори записываем команду в как бы, в фавориты, да. Предыдущий матч эти команды завершился ничью. И вот сегодня команда Локс -сперс. Здесь как этому? Любченко. Стойка! Рихват, бакаляс, бакаляс, справа, боковой, бакаляс! Здорово, а Никита Красков. Разгадал, Никита Красков. Ну давайте отметим бакаляса сегодня. Бакаляс набирает, набирает, Никита, бакаляс набирает, конечно набирает некий бакаляс, вот вот не еще пару игр и мы видим того бакаляса, которого, ну, наверное, не знаю, мало кто из вас видел. А я видел еще его в команде коммунальник, ну, в футболе, конечно. Что он вытворял там на Фланге? Здорово. Это была команда Мацару, Матери... ну, вторая лига, как я понимаю. Коммуналник, Луган. Майк, два брата сейчас. Не сыграй. Давай. Давай. Давай, давай. Ушел, ушел, раз Озар, озар! А -а -а! Сергей Лоза подача Дмитрия Змидзе 7-4. É isso aí. Хороший Евгений Гуляляш умудрился из под защитника пробиться. там Иван Усаков. Гуляш. Будет пробивать. Нет, За <свистые> Мужтая, И это седьмой пол. <свистые> седьмой пол команды ВТ пробивает деньги Ама се сесим сили команда и да се сесим сили на автономија за тоа е